Первая протопочка. Печь 3,5 на 4,5 кирпича. В связи с тем, что топка, соответственно, сама дверка топочная большая, каминная, сделали трубу шестерик и 2 задвижки летнего хода. Обычно мы делаем одну. Плиту попросили поставить однокомфорочную без блинов. Такая вот удобная полочка получилась на печи. Задвижка летнего хода, задвижка зимнего хода. На втором этаже кирпичная труба тоже сделали с задвижкой. Хотя это не обязательно, но заказчик попросил, и мы сделали. Дом новый. Фундамент сразу был заливался под печь. То есть заказчик сразу об этом подумал. И, соответственно, печь стоит там, где изначально и планировали. Что я, в принципе, и рекомендую. Единственное, немножко по лагам они не рассчитали. Пришлось там кое-что подпиливать. Но, тем не менее, печь получилась вполне рабочей. Заказывайте, ставьте лайки. Будем рады сделать вам печь вашей мечты. Всего доброго.